Добрий день, шановні гості, присутні. Ми запрошуємо вас зайняти місця у нашій залі. І дуже просимо вас вимкнути мобільні телефони або перевести у їх у беззвучний режим. Ми працюємо у прямому ефірі. Звільнити телефони безпечними. Добрый день. Позвольте прежде всего сегодня поздравить всех вас с великим православным праздником, с праздником, который позволит нам обратиться к Матери Божьей и попросить благословения для каждой украинской семьи. Дорогие друзья, я благодарен вам за то, что сегодня вы присутствуете и презентации программы кандидата президента Украины в артии региона. Эту программу готовили лучшие специалисты страны в области права и государственного строительства в области гуманитарной, социальной и молодежной политики, в области здравоохранения. С этой программой я иду на выборы для того, чтобы защитить каждую украинскую семью, каждого граждана Украины независимо от того, где он живет, на западе или на востоке, на севере или на юге, защитить от экономического хаоса, от тех всех проблем, которые сегодня, как орда, напали на мирную жизнь наших граждан. Мы потеряли чувство безопасности, проживая в нашем государстве. Мы потеряли чувство уверенности в завтрашнем дне мы испытываем тревогу о своей жизни и о жизни наших детей. На все предстоящие вопросы я готов ответить благодаря поддержке партии регионов и той программы, которую сегодня презентую я и моя команда. Я думаю, что успех проведения Евро-2012 – это тот пример, когда центральная власть и территориальные громады смогли объединить свои усилия, разделить полномочия и вместе добиться прекрасного успеха. Только объединившись, мы можем сохранить нашу страну целостной, сильной и мощной. И я абсолютно уверен, когда это произойдет, мы можем друг другу сказать в глаза, вместе мы победили. Спасибо. Государственной и бюджетной политики ключевым является передача Максимального количества бюджета, максимального количества денег на места, в регионы, в города и села. Хватит ходить по Киеву с протянутой рукой. Очень важное направление ⁇ это банковское направление. В банковском направлении мы обеспечим стабильное функционирование национальной банковской и кредитной системы. Мы обеспечим стабильную национальную валюту. Потребительское кредитование и кредитование бизнеса будет проходить по ставкам не более чем 4-7% годовых. Это европейские ставки и это обеспечит конкурентность нашей промышленности на мировом рынке президента Украины Михаила Добкина презентует Ирина Бережна. Добрый день, уважаемые коллеги, друзья. Я рада представить социальную политику, и социальную программу нашего кандидата Михаила Марковича Добкина. Ключевой задачей партии региона всегда было, есть и будет построение гуманистического государства. государства в центре которого находится человек с его потребностями и правами. И в первую очередь право на достойную жизнь. Именно это обязано обеспечить каждому гражданину государства. И мы знаем, как этого достичь. Я не могу обойти стороной то, что за месяц уже умудрилось устроить нашим гражданам новое правительство. Остановлюсь лишь на ключевых примерах существенно повышены цены на газ и коммунальные услуги для населения. Отменены социальные льготы для самых бедных категорий граждан. Существенно ограничены выплаты при рождении на ребенка. Не создано ни одного нового рабочего места. Новое правительство до сих пор не внесло ни единого законопроекта, касающегося пенсионной и медицинской реформы. Фактически, единственная реформа, которую сегодня проводит новое правительство, называется «потуже затянуть пояса». Что это означает для простого гражданина? Мы действительно строим Европу в Украине. И я уверена, что наши избиратели очень скоро скажут свое веское слово. И мы вместе вернем мир и веру в будущее в каждый украинский дом. Спасибо. молодежная політика. Для презентації цього блоку выборочной програми кандидата в президенти України Михайла Довкіна запрошується Нестор Шуфрич. Система государственного управления, модель экономического развития нашей страны – это, безусловно, фундамент будущего. Ради чего все это делается? Это делается ради наших детей. Это и станции юного техника, и кружки юных натуралистов, это и детско-спортивные юношеские школы. Все то, что отвлекает людей от наркомании, алкоголя и нездорового образа жизни. Тогда мы сможем смело говорить, да, наши дети имеют возможность развиваться. Да, наши дети не будут искать в подворотне себе приключения, которые в итоге окажутся приключениями их родителей. Мы сегодня должны сделать все для того, чтобы мы гордились нашими детьми. Каждый регион имеет право для своей культурной истории и определения собственных приоритетов. Однако сегодня, когда мы осенью будем праздновать 70-летие освобождения Украины от фашистских захватчиков, Освітній блок, Освитний блок передвиборчої програми кандидата в президенти України Михайла Довкіна «Єдина Краина» презентує Дмитро Табачник. Дорогие друзья, еще 30 лет назад советская школа, по оценкам экспертов, занимала третье место в мире. К сожалению, многие достижения за 30 лет были утрачены. Наверное, самый важный блок, который демонстрирует качество образования, это университетское образование. Здесь программа нашего кандидата предусматривает изменение двух законов: бюджетного кодекса и закона о высшем образовании для того, чтобы придать всем университетам полную финансовую самостоятельность в распоряжении деньгами. Партия Михаила Довкина завершена. вам за вас. условиях при выходе, в условиях при, при, при выходе, выходе говорят, почему вы не реализовали это 24 года. Потому думаем, что говорит на выходе. Меня только что поймали. А мы, мы, начали, мы Мы начали. Много... Так, я это рассказываю. Да. Да. Я это и да. я, да. я, да. я, я только что это рассказываю. Раньше у нас получалось так, что с одной стороны центр давил регион. Центра думалось что им лучше видеть все проблемы, какие решают тех или иных регионов. Как вы оцениваете шансы Михаила Добкина стать президентом? Как? Как самое лучшее, как самое приоритетное. На мой взгляд, его программа наиболее реалистическая. Почему? Потому что в основном программы наших политических оппонентов сходятся к тому, что они учат всех жить. И вот они учат всех жить. И хотят, чтобы так, как они хотят жить, чтобы они заставить и других. Же а ну не получается. Вы эти, смотрите, что творится, что в Крыму получилось, что на его востоке творится. Иди, он не учит жить. Он, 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 хочет показать, что мы, Украина, одна большая, национальная, дружно украинская семья. И мы не должны никого учить жить. Пройдет сейчас будет заседание политсовета партии. И мы обязательно сообщим, какое решение будет принято политсоветом партии региона.